Зачем вы сюда пришли? Сколько вас тут вообще? Всем? сектор! Внимание, левый сектор! Движение! Вперед! Парни, пидоры поплыли! Дожимаем, дожимаем их там! А. Что, где? Где болить? Да. Я не вижу ни черта, друже. Сейчас, сейчас, сейчас! О! Що-що-шо! <кліп> що що, що? що там за хуя, не носимо броні, блядь, нять його! Роз... На цьому шкопі моя була задача, як і всіх, е, перш за все, це, це, це штурмувати. І допоміжна моя задача це була надавати допомогу, домедичну допомогу і відправляти людей на евакуацію. Куди попала? Скажи. Йога десь тут! Тоді для мене вже штурмові дії закінчилися. Я вже був е саме медиком. <рес> я просто підбігав до бійця, надавав йому домедичну допомогу, яку я можу дати в бойових умовах. І прибігала група евакуації, викликав хижак. Братик, давай, живі! викликав групу евакуації, яка прибігала, забирала і евакуювала хлопців. Я далі проводив чи бойові дії, чи біжав до наступних поранених і надавав їм допомогу. Да, братик, держись, пожалуйста. Давай, божі. Лопата є! Лопату кинь у Байді, побратим! По Дишеть. Це були мої перші штурмові дії. Було всього три людини, яким я не надавав допомоги.

Собота, виділить два чоловіка, брат, Надо винести. Тяжело, тяжолого. НУЖНО его спасти. Коли ти хлопцям даєш допомогу, і він тобі потім там особисто чи пише, чи дзвонить, чи кажуть, дякую, ти мене врятувався, це добре, ти там пишаєшся собою, думаєш, я молодець, туди сюди. Ну, типу, класно, ти спас когось. Це добре, коли ти свого братима спасаєш і ти його ще бачиш. А коли ти надеш допомогу і людину не зміг спасти, ти. Часто клупаєшся в своїй голові і думаєш, а може, я що зробив неправильно. Може, можна було врятувати, а я що зробив не, та, не, не так, щось неправильно прочитав, неправильно вивчив, неправильно зробив. І тоді починаєш таке думати, краще я буду просто штурмовиком і не класти життя на свою відповідальність. Але це твої хлопці, це твої побратими, тобі з ними потім після війни ще їхати відпочивати, так що треба їх спасати. І саме складне було, коли тебе просять хлопці, врятуй його, ти намагаєшся це зробити, але бачиш, що це не виходить. Просто не виходить нічого зробити. Це найскладніший етап. Саме для именно, в голові. Челіс! Челіс! Я зараз за руку, якщо ти мене слиш, пожми мені руку немало. Пожми руку, якщо спиш. Плюс, плюс, поет, поет, я хижак. Я не чувствую. Брат! Пацане, виносіки все одно. Давайте, так. Да. Пацаки, пробуем. Там же зим пошел. Все нормально. А, я его подсовываю под него, его поднимаете. Давай. Шелес, братан, живи, блядь! Сука, я не могу. группа, дочищайте дочищайте Ставали. не в курсе Ебать! Давай, давай, давай. живой еще давай! Питер да? да. Смотрите, блин, даже внимательно! А -а -а. Пропустили биток! Я ебу! буду! Я за, походу нет! Бля! Бля, второго, да? Да, нормально! Все, да. как красный прог, как красный, есть рация битва. Равно. Хижак, хыжак, я Ум, Противник готовится зайти в кишку, как принял. Принял, принял. принял, про. Суббота в окопе, в окопе. Суббота, суббота, продвигайтесь, продвигайтесь, нужно заменить наших, них БК красный. Вот слаймы мы сидим в пидорских окопах. Вот это весело. Давай, а -а -а. идет... пулемет выставить? Туда, да. Плюс. Контрольте, Смотрел Я тут буду... сту... Спасибо, пацанов там дальше. Сейчас идет группа субботы. Туда, да. Контрольте, вот, Франк, растяни там людей. Суббота. Суббота, где твои? Где еще твои? Туда. Давай, туда, туда, парни, не теряйся. автомат блядь. Ему скажи, ему скажи, чтобы он держал и встречай резерв. Там пять человек, Они в твоем распоряжении, растягивай. Затягуй сильно. Прикройте. Хыжак, хыжак, я Прикрывайте фланги на север. Как принял, на север. Принял, принял. Харон! Харон! Я хижак, прием. Как там, блин, допьем был? Блин, справа был. Пошли назад. Пуль, по рации передают, что вызывают танк, вызывают танк. Контрольте, пожалуйста, дороги, все подъезды. Эшак, я, мы все слышим, передаю дальше, все контролится, небо контролит все, как принял. Плюс принял. Если вдруг танк появится на горизонте, дайте знать, дайте знать, как принял прием. Надо, надо. Мне в плиту попало. В начале, в начале. На стрекозу, на стрекозу. Смотри, там в начале лежит пулеметчик наш, контролит фланг. Понял? Ему скажи, ему скажи, чтобы я держал, и встречай резерв. Там пять человек, они в твоем распоряжении, Отсюда, да? Да, не дальше. Все, плюс. Стрекоза зачищена, стрекоза зачищена. Выстраиваем оборону по возможности, оказываем помощь трехсотым, группу «Африка» вызовите, нужно пацанов эвакуировать. Да, Группа уже выдвинулась, смотри, противник пытается обойти кишку и зайти вам в фланг, я так понимаю. Контрольте фланги! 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 Как я понимаю, со стороны... Вот сам штурм у нас занял по времени около 20 минут непосредственно сам штурм. После того, как мы закрепились, противник, как только понял, что их людей нет на позиции, сразу начал плотную массированную артподготовку. Когда мы делаем налеты какие-либо на позиции, мы зашли, противника уничтожили, позицию взорвали, там, либо уничтожили и отошли. В таком темпе потерь намного меньше с нашей стороны. На данный момент э, противника преобладает силами артиллерии, у них э, намного больше запас боеприпасов. Но в стрелковых боях, э, когда непосредственно идут штурмы, наши парни на две головы выше, потому что каждый тренируется 24 на 7, каждый холостится, каждый работает своим оружием и каждый знает свою задачу. То есть в этом плане мы не сомневаемся, что мы лучше противника. Но при этом мы его никогда недооцениваем и не стараемся выкладываться на полную и готовимся к худшему результату, который, в принципе, возможен, там, вплоть до того, что мы не сможем вообще, в принципе, заштурмовать позицию и будем как-то откатываться, прорабатываем даже эти варианты, потому что ну, на действенности, там, на месте все может быть. Один человек нахуй потерь. Два, двести, два, триста. Говорю, при самом... Не, ну, бля, хотя давай. При самом штурме? При самом штурме да, один человек. Не а не же, блядь, а потом тупо арта просто, я завалил ебалу на. Пизда, у меня нахуй, я не знаю, сколько раз контузило, блядь. И когда я слышу раз, что типы там передают, что они контужены, я думаю, ебал.